нужно сделать при этом вы первое что сделали вы безопасен как проверяем пока пока времени нету у тебя время идет жизнь мы будем ждать по быстрее жалко внимание почему ты делаешь там и там рассказывай своим коллегам Смотри, смотри голове, мать, мать. Люди все, всех уровней должны уметь оказывать первую помощь, а чтобы оказывать ее, надо обучиться пройти по 12-часовой с практическим обучением. Ну, естественно, получить сертификат. Мы за то, чтобы сегодня каждый человек был сертифицирован. Ну, не каждый 100% результата не будет, но, по крайней мере, водители автомобильных транспортов, водители общественного транспорта, такси, маршрутные такси, мотоциклисты, они должны сегодня реально проходить курсы по первой помощи. То, что было раньше, вот это все сквозное прохождение пришел, отметился, прослушал цикл лекций и уже считал, что человек подготовленный. И, к сожалению, практика сегодня показывает, что не все готовы реально работать в режиме оказания первой помощи при экстренной ситуации.